Ребят, всем привет! Меня зовут Дмитрий Косько, я живу и работаю в городе Пинске, это Республика Беларусь. В данное время мы с Эдиком находимся в командировке в городе Москве и будем строить уникальную в своем роде конструкцию. Это камин с хлебной камерой. Мы сейчас разложили кирпич, выставили его по периметру, по отношению стен, по расположению в этом помещении. И также до этого мы хотели здесь сделать такую мини-жесткую печь, и по проекту у нас должна была бы ходить труба здесь. Но заказчик передумал и сказал: давайте просто сделаем камин и сверху сделаем мини-жесткую печь типа хлебной камеры. И мы уже вчера смотрели, где нам вывести трубу. Здесь у нас идет диагональная балка, которая держит сверху яндовую. Сейчас вам покажу, где она у нас держит. Вот. И мы в него попадаем. И было принято решение трубу делать здесь. Но мы уже чуть попозже вам это все покажем. Привезли с собой станок, ребята, это для фигурной резки кирпича. Привет всем. Как думаешь, наши ожидания от этого и станочка оправдаются? Ну, посмотрим. Да. Нам, наверное, было, ребята, проще привезти нашу стоечку и все. Мы там уже просто выставили и делали. А здесь у нас что? Получается, слишком много болтов, креплений, чтобы это все выставить. Но мы привыкнем, покажем вам, как это все работает и делается. Вот. Там еще 3 есть и специальных приспособы для крепления болгарки, но мы их не взяли, так как у нас было мало уже места, и решили взять одну универсальную. Вот. Сейчас мы все и выставили, закрепили, и уже будем потихоньку делать. Также начал крапать дождик, благо здесь есть вот теса, черепица, мы все положили, сделали. Здесь у нас будет стоять станочек Девольт. Кирпич, ребята, у нас получается Магнейм Шварц. Мы еще с такого кирпича не строили наши печи. Будем класть на нашу смесь. Завтра она уже должна утром в Москву прийти. И также красивая обводка будет у нас идти из кирпича Лотоса. Сейчас он у нас придет. Все, покажу, сейчас будет. Ребята, как вам сам кирпичик? Смотрите, как он красиво смотрится. Он получается сам коричневый, и такое идет и напыление. Вот, очень благородный такой цвет вороньего крылышка. Просто красивенький. Наш каминчик будет очень хорошо смотреться. Сейчас приедет Газель, этот мы для СЭ поменяем на кирпич Лотос. Вот, сейчас мы его отсортировываем. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with... Ребят, привезли нам кирпич Лотос вместо заказанного камелота глясе. Отгрузили глясе. Вот, все, он уже поедет аккуратненько. Сложили, все. Будем уже приступать к работе. Ребят, мы на сегодня закончили. Что мы сделали? Принесли весь кирпичик, как вы ранее видели. Здесь мы его отсортировали. Здесь у нас кирпич более такой темный, насыщенный, а здесь менее темный, вот, и более коричневый. Приготовили также дверцу, взяли в короб из нержавейки. Здесь у нас кирпичик где-то, вот видите, такие вот есть сколыши, но это весь кирпич. Будем использовать на подрезку, где-то невидимые места.
Установили наш, ребятки, станочек. Подготовили черновой кирпич на арочку. Вот его и уже отклеили, разметили, по максимальному срезали, чтобы уже нам проще было шлифовать чашкой, так как этот кирпич, ребята, Lotus, он очень плотный, он идет у нас 700 марки. Уже один карниз мы сделали, осталось его подшлифовать, и все. Так он, ребятки, выглядит. Станок для резки кирпича у нас здесь стоял, для выточки. Принято было решение в связи с многочисленным полевым потоком перенести его сюда. Вот. И мы решили уже, как у нас на стойке, сразу не получается прогнать, а только и постепенно, и снимая слой за слоем. И аккуратненько вот так установили, и в принципе все. Хотели водить по салазкам, но это, ребятки, очень неудобно. Лучше работать, если делать внутренний радиус с самим кирпичом, как мы ранее делали на наших стоечках. Все, ребятки, уже почти 9 часов. Пора закругляться, принимать душ и отдыхать. Ребятки, всем доброе утро. Наконец-то свершилось. Приехала наша глино-песчаная смесь. Каска с Клинска. Ну, должен заехать. Я вчера ребят просил отогнать эту машинку. Все, ждем. Все, ребята. Она приехала. 60 пешочков. Ну что? Выгружаем. Все, ребята, разгрузили смесь. 60 пешочков приехало на московскую землю. И будут потихоньку здесь обживаться. Все, спасибо. Благодарю. Удачи. Счастливо. Успехов. Ребят, сегодня среда. Мы уже проложили вчера вот один ряд, сегодня утречком быстрее вот этот 10-й проложили и заложили всю середину. И сначала мы с заказчиком говорили, что это у нас будет первый ряд, вот, но он все-таки передумал и решил здесь стелить террасную доску, и здесь он будет ей ходить, чтобы все было красиво и начиналось вот отсюда. Вот. Сейчас же будем уже класть уже более темненький кирпичик, белый кирпич ложим на светлую, темную будем уже ложить на серую. А этим тем временем вытаскивают кирпичи, и расчертили мы арку трехцентровую. Точим вот на такой приспособе, она очень интересная, зажимается кирпич и с двух сторон уже обтачивается. На этом уже станке мы выточили наши карнизные кирпичи. Но, ребята, смотрите-ка, еще может быть проблема. Вы когда вот вскрываете кирпич, а в нем вот такие трещины. И когда вы уже делаете в чистую карниз, эти трещины, ребята, сильно видно. У нас получается 1, 2, 3, 4, 5, 6. Где-то вот 7-8 кирпичей получилось испорченных. Не по нашей вине. Сейчас пойдем пообедаем и уже будем дальше подшивать. Я думаю, что сегодня арочку мы должны уже поставить. Так, что там такого у нас за пирожок в форме запекся? Крутил? Так, откручу. Все, так. Все, нормально? Да, нормально. Так. Ну и что? За красотулька-то у нас такая, ребятки, получилась. Смотрите, какой клинышек. Теперь его куда несем? Вот. На местечко. Потом еще кирпичики подгоним уже по месту. Немножко скалывается, фасочку будет снимать. Вот, первые кирпичики есть у нас. Таких у нас 11 пойдет до вот этого поворота. И вот здесь еще 5 штучек у нас ляжет. Да, 5 штучек.
Ребят, сегодня четверг, мы также продолжаем нашу работу. Что мы сделали вчера, кто не видел, мы выложили нижний карнизный ряд, его полностью уже заложили, подготовили нишу под наш такой интересный дровник, положили 6 рядов кирпича, дальше у нас будет колбаска. Кирпич лотос, ребятки, очень трудно точится, это у нас получается сегодня уже 3-й день будет по выточке этого кирпича. Эдик его вытачивает специально такой, назовем ее лягушки, она вот у нас раздвигается под разными углами, и он их кирпичи точит. Ну что, покажешь, как делаешь? Вот там, видишь, один кирпичик немножко скололся тогда, это из-за четок получается. Вот смотри, эта сторона нормальная, вот это чуть так такая. Чешешь, да? Вот видите, ребят, вот попадаются вот такие кирпичи, вот смотрятся они не очень. Но они гладкие пойдут сейчас. Сейчас мы их и распределим, чтобы нормально было. Вот и все. Видео уже, ребят, про станок будет отдельно. Как я уже приеду домой, будем уже снимать детально, потому что на это просто нужно колоссальное количество времени. И подготовиться, показать вам, а не на скорую руку. Ну что? Какую используешь болгарку? То есть это круг? Сота, да? Сота, а Чашка. Ну, здесь марка уже не видно. не видно уже. Короче. Да, ребят, мы просто понабирали. Тут и дистаров, вот видите, это дистар, еще один диск, это более дешевле. Тоже такой диск интересный, тоже дистар. Такой диск. Ну что, погнали. Ребята, вот мы все подготовили под нашу арочку. Ее делали практически около 2,5 дней. Сейчас я буду ее аккуратненько выставлять. Эдик вытачивает наши любимые колбаски. Решили не станком делать, а делать ее вручную. Получается немножко быстрее. У станка получается очень много пыли. Вот, и надо что-то с пылью делать, либо ставить пылесосы, либо что-то еще. Вот, у Эдика как-то получается быстрее так делать. Вот, ну, в принципе, поработаем немножко так, а уже дома приедем и поработаем уже с станком. Его хорошо настроен, сделан, так как у меня не было возможности его хорошо испытать. Ребят, сегодня у нас пятница. Вчера, как вы они видели, мы положили нашу арочку. Еще немножко кое-где
подрежем, но когда она уже высохнет, станет у нас хорошо. И я сейчас занимаюсь аккуратненько подрезкой такого кирпича. Нам перекрыться 6 рядами, и после этого уже будем делать здесь в середине. А Эдик тем временем вручную вытащивает наши колбаски. У него это гораздо получается быстрее, меньше пыли, чем станком. Мы его приедем домой, немножко доработаем, улучшим, возможно, придумаем систему пыли отвода с помощью пылесоса. Вот, как-то так. На один ряд уже Эдик готовил, и еще будет на 3 ряда. Я думаю, за сегодня и за субботу вытащи, да? А уже купим в воскресенье такую хорошую чашку, чуть побольше. У нас чашки сотые, вот, а мы купим 125-ю. Немножко изменим радиус, так как сотых чашек нету, вот, и таких вот, типа как песковый круг. Эдик аккуратненько ее размечает, потом крупной болгаркой все это срезает или мелкой пилишь? Мелкой. Ну и потом уже аккуратненько стачивает. Это вы уже, ребята, наверное, видели. Такая красота получается. Ну, а мы с вами продолжаем работать. Тут летают самолеты. Чуть попозже вам покажу, если в кадр пойдет. Ребятки, мы практически перекрыли арку. Вот, сейчас я немножко здесь еще подшлифую. И вот смотрите, что у нас. Очень такая тоненькая получается полуарочная пластинка. Но мы справились. Давайте посмотрим, что нас ждет здесь в ведерке. Вот она, ребятки. Красавица. Вытачивал я, ребят, ее на станке. Кирпич черный, карандаша не видно. Я наклеил скотч. Половину кирпича склеил насухо болгаркой, так как не брали с собой станок Цадима, где стоит диск 400, который полностью срезает кирпич. Остальное уже и поднял вот на том станочке. Голову поднял, убрал каретку, 2 жуки поставил и аккуратненько вот это сделали. Все, ребят, сейчас будем залаживать. И также здесь вот чашкой стесал больше плоскость, чтобы сзади была она немножко толще, крепче. Все, продолжаем дальше. Красота получается. Ребятки, облюбовал жук. Подходит он как раз под цвет кирпича. Ползет, смотрит, что здесь надо. Продолжаем дальше. Что мы сделали? Полностью перекрыли нашу трехцентровую арочку. Положили карниз. Мы их называем колбаски. Сразу поразился вид. Очень красиво, ребятки, смотрится. Также установили поддувальную дверцу. Мы ее решили вот здесь спрятать, так как это камин с слесарной камерой, и чтобы больше было похоже на камин, вот мы сделали такой типа мини-дровничек, но с функцией подачи воздуха в зону горения. Мы сделаем шамотные колоснички, попробуем, и также подачу воздуха, как в турботопке.
по бокам и по задней стенке. Используем этот дырчатый кирпич. У клиента его много. Это все равно для основания. И здесь будет перекрываться на уголки. Здесь греться не будет. Используем, ребята, 2 воды. Одну губку используем зеленую для кирпича лотоса, а красную уже для более темного. И меня спрашивали, как наша глина отмывается от кирпичей. Вот эта капелька я и оставил специально с утра. И давайте вместе с вами аккуратненько промоем. Вот. Смывается отлично, видите, ребят. А в других глинах добавлен краситель в виде сажи, либо цветных пигментов. И если вы вовремя и не смыли, образуются такие темные разводы. И вот, как видите, здесь вот мы все промыли, смотрится очень красиво и эффектно. Кирпич сам по себе коричневый и покрыт с таким черным напылением, и на фото-видео он смотрится как будто воронье крыло. И вот здесь я уже и положил. Вот смотрите, сколько много здесь уже ссора. И давайте мы сами промоем. Все, вот видите, получается очень чисто. Кирпич не мажется, эта глина как будто создана для кирпича КС керамики Кёнигштейна. Мы уже не одну печку сложили на нашу смесь. Вот. Если кого интересует, звоните, пишите Сергею, моему партнеру. А сзади мы уже ложим так. Здесь без карниза, так и здесь будет ружалеты, они здесь будут опускаться, и все. В принципе, ребятки, до завтра. Я думаю, завтра уже перекроемся, и все будет отлично. Ребят, сегодня суббота, мы продолжаем дальше работу. Сегодня короткий день, но мы трудимся. Что мы сделали? Получается, сделали контур нашего дровника, ниши. Здесь у нас располагается поддувальная дверца. Я ее почему туда спрятал, так как в основном у нас идет акцент на внешний вид, это на камин. Ее будут использовать в том случае, если надо будет нагревать хлебную камеру для подачи воздуха, и когда будут большие стеклянные дверцы у нас закрыты. Здесь у нас будет, сейчас вам, ребятки, покажу, целая куча этих да, это у нас через каждые 10-15 минут. Здесь же у нас будет и находиться воздушно-зольная камера, где будет у нас частично сыпаться зола, и также двигаться воздух на заднюю стенку и справа-слева на боковые стены. Сейчас будем уже перекрываться. Вы спросите, почему мы используем дырчатый кирпич. Здесь нет никакого нагрева, а у заказчика остался такой кирпич, и нужно его куда-то применить. Вот. Здесь мы оставили расстояние по 6 сантиметров по всему периметру. Так как мы дверцу сразу поставили рамкой на кирпич, здесь вот сделали такую портовочку, чтобы здесь было скольжение, чтобы оно не упиралось, когда вы будете с совочком, вот, когда будете вынимать и совок, чтобы он не ударился сюда в эту рамочку, так вот аккуратненько и скользил, и все. Это, в принципе, удобно, так и интересно. Открыли. Вот. Можно, если будете использовать как камин, сюда для декорации положить несколько травишек. Все, будем перекрываться. Ребята, вот мы сделали перекрытие, положили в 2 ряда. Еще остался 3-й ряд, это шамотно. Здесь оставили под наш шамотный колосник. Вот здесь, как видите, по периметру будет подаваться воздух. Сделали уже тело нашей печи.
И вместе будем уже заводить первый комп. Делаем так, ребята, что вот этот шов был этим кирпичом спрятан. Вот так, раз, и все, это шва было, не было видно. Поэтому делаем такую здесь, ребят, подрезку. И то же самое здесь, вот видно. Раз, и шва этого не видно. Ребят, сегодня суббота, немножко закончили пораньше, около 7 часов. Что мы сделали, как вы ранее видели, мы перекрылись 2 ряда обычного кирпича и вот ряд шамотного под нашу топку. Здесь мы положим колосники из шамотного кирпича, это уже чуть попозже. Возможно, у нас останется еще немецкий кирпич, и мы здесь его положим. Для него оставили вот такие полочки. Также у нас, ребята, идет воздушный зазор по периметру, по бокам и сзади. Вот. Так у нас необычно смотрится. А Эдик тем временем у нас наточил целую кучу колбасок. Вот, видите, целая кучка лежит. И подготовил карнизные кирпичи на понедельник уже. Завтра в воскресенье поедем, возьмем чашку 125-ю, чтобы она была такая более грубая, чтобы можно было снимать. И вот эти кирпичики уже ему останется выпилить. Вот этот кирпич, ребятки, пойдет на замену. Вот, видите, он есть трещинку. Эдик уже зря его пилил. Может, где-то на угол пойдет или на кусочки вставочки, придется на что-то переделать. Кирпич, ребята, смотрится очень красиво, необычно. На улице стоит очень теплая, хорошая погода. Сзади мы уже ложим, как у нас выходит по рядам. Особо не смотрит, так клиент говорит, что сзади эта частинка будет у нас закрываться. Вложим сюда уже более такой весь коричневый кирпич. На 3 стороны уже более темный такой кирпичик. Вот. Ну и давайте с вами откроем нашу дверцу, которая будет подавать нас воздух. В принципе, открывается четенько, все отлично, симпатично. На этом буду заканчивать свое такое видео. Всем спасибо, ребятки, за просмотр. Пишите комментарии, что вам интересно увидеть и в следующей серии. Ставьте такие красивые лайки. Обязательно подписывайтесь на мой канал. Все, ребят, всем пока. До встречи. До свидания.